Дмитрий Снегирев, военно-политический аналитик, присоединяется к нашему эфиру. С ним мы обсудим ситуацию на фронте. Дмитрий, приветствуем вас. Рады видеть. И слава Украине. Героям слова. Спасибо за приглашение. Доброе утро. А Дмитрий, смотрите, но ну мы наблюдаем, что по сути ситуация на определенных участках, она остается чрезвычайно горячей, тоже покровское направление. Скажите, если мы говорим, знаете, об интенсивности атак со стороны армии противника, то ну вот, вот какие стратегические намерения вот подобным образом, да, проводя подобные операции, проводя подобные наступательные, по крайней мере, попытки, вот, какие вот эти намерения армии Российской Федерации по состоянию на сейчас? попытаться организовать оперативное окружение украинской группировки в районе Мирнограда и Покровска. Следует отметить, что оккупанты изменили тактику ведения боевых действий. Впервые за прошедший год были применены э, э, в большом количестве бронетехника и, соответственно, личный состав для э, попыток прорыва украинских под, э, э, оборонительных э, под, э, сооружений. Речь идет о штурме российскими оккупационными войсками в районе Владимировки. Причем замечу большое количество бронетехники. Впервые подобная тактика была применена, учитывая то, что силы обороны Украины используют так называемую тактику стены дронов. Причем по оценке командующего Генштабом Вооруженных сил Украины, килл-зона на данный момент достигает до 10 километров. И, соответственно, оккупанты прекрасно понимают, что практически нет даже тактического уровня успеха и продвижения вглубь украинской территории. Решается кардинально изменить тактику боевых действий. Речь идет о так называемой тактике, более известной, за ценой не постоим». То есть они прекрасно понимают, что кидая в атаку танковые батальоны, это более 30 единиц бронетехники, до позиции силы обороны Украины в лучшем случае может заехать не более 5, ну, максимум 7 единиц бронетехники. То есть сознательно идут на массовые жертвы среди личного состава и, соответственно, уничтожение тяжелой бронетехники, которая у оккупантов осталось не так уж и много. Основная цель это попытаться высадить штурмовые группы. Это то, что вы сейчас демонстрируете. С целью закрепиться и, соответственно, в дальнейшем использовать так называемую тактику местных штурмов. Причем отмечу, уважаемые телезрители, по оценке самой российской стороны, продолжительность жизни так называемого штурмовика не более 12 дней. А это свидетельствует о том, что российская армия, еще раз подчеркну и делаю ударение, это специально для российских телезрителей, это фактически тактика времен Второй мировой войны. Засыпать украинские позиции телами собственных военнослужащих. Поэтому и неудивительно та статистика, которую вы продемонстрировали. За только истекшие сутки потери оккупантов более 1100 личного состава. А причем отмечу, что по оценке самой российской стороны, коэффициент потерь, то есть безвозвратных, это так называемые двухсотые сравнялся, соответственно, с коэффициентом санитарных потерь, это так называемые трехсотые. Хотя мировая практика это один к трем, то есть на одного убитого и на случай трое раненых. Вот это свидетельство тяжелейшей ситуации в российской армии в моменте эвакуации непосредственно с линии боевого соприкосновения и, соответственно, уровнем тактической медицины. Но возвращаясь к данной тактике, то есть последнюю неделю они используют так называемые волнообразные атаки на позиции сил обороны Украины с большим количеством бронетехники с одним намерением взять под контроль локации сил обороны Украины. Заметьте, не случайно основные удары это как раз в районе основных локаций, это трасса Покров-Павлоград и, соответственно, тяжелейшие бои в районе Родинска, где силы обороны Украины активно используют тактику так называемой активной обороны, то есть и успешно контратакуют. Это то, что дает возможности продвигаться вглубь временно оккупированных украинских территорий. Причем отмечу, по оценке того же Сырского, продвижение составляет за прошедшие сутки 1,6 километров. Это серьезнейшие успехи сил обороны Украины. Но в то же время следует и отметить передислокацию на Покровское направление дополнительных подразделений оккупационной армии. Та информация, которая была вброшена в украинские СМИ по поводу, э, соответственно, вывода подразделений российских войск с Покровского направления и их передислокации на Новополоска не отвечает действительности. Речь шла о так называемой ротации личного состава. То есть выводили потрепанные, измотанные, фактически обескровленные подразделения российской армии и, соответственно, меняли за счет э, нового э, пушечного мяса. Основная задача оккупантов на Покровском направлении, еще раз подчеркну, это попытка взять под э, непосредственный контроль локации сил обороны Украины с угрозой создания оперативного окружения. Но как видим, силы обороны Украины демонстрируют успешную тактику встречных контратак. Дмитрий, вот э, Дональд Трамп заявил о том, что Украина готовится перейти в наступление и. Дональд Трамп это будет обсуждать уже завтра в пятницу на встрече с Владимиром Зеленским. Ранее этой информации мы не слышали, но может быть вы объясните, если что-то известно, как сейчас, во-первых, баланс происходит, оборонительно-наступательный на всех участках фронта с украинской армией и какая перспектива того, чтобы действительно переходить в больше наступление, скажем так. Давайте проанализируем. Я уже назвал э, статистику продвижения сил обороны Украины на Добропольском направлении. За э, время контрнаступления было деоккупировано 7 населенных пунктов, глубина продвижения порядка 180 квадратных километров. Только за истекшие сутки продвижение в глубину да. оккупированной территории... Прошу. Дмитрий, продолжайте, да, мы вас слушаем. Э, Запорожское направление... Успешное контрнаступление сил обороны Украины, деоккупированы Щербаки, Малые Щербаки и продвижение в Степовом. То есть фактически снята угроза дальнейшего продвижения непосредственно к областному центру. Глубина продвижения украинских вооруженных сил до 4 километров. А я замечу, это серьезнейшие тактические успехи, учитывая современные реалии ведения боевых действий, когда даже 100 метров это считается серьезными тактическими успехами речь идет о тотальном применении FPV-дрона обеими сторонами войны. Соответственно, Сумское направление, где за последние сутки силы обороны Украины провели ряд успешнейших контрнаступательных действий. По сообщениям непосредственно с места событий, у сил обороны есть серьезные успехи, да Куперан, один из населенных пунктов. Я дождусь официального сообщения Генштаба сил обороны Украины, и потом уже будем комментировать. Но та информация непосредственно с места событий говорит о, опять-таки, контрнаступлении сил обороны Украины и на Сумском направлении. Плюс удалось стабилизировать ситуацию на Харьковском направлении. И наиболее проблемное направление на Упаловска, аналогичная ситуация силы обороны Украины – где оккупировали четыре населенных пункта на территории Днепропетровской области. По всей видимости, вот эти тактические успехи силы обороны Украины дают э, основание американскому президенту говорить о том, что в ближайшее время возможно, э, хотя уже, как видим, и уже осуществляется продвижение силы обороны Украины на ряде участков фронта. Дмитрий, а скажите, вот, если мы говорим о наступлении холодной пары, там, возможно, зимнего сезона, да, каков ваш прогноз на то, какой будет ситуация на фронте? Есть ли какие-то предпосылки к возможному обострению? В частности, с учетом тех же планов, которые армия российских оккупантов, ну, по сути, от них не отказывается. Да, и думает в дальнейшем, как заявлял Путин, да, достигать всех целей так называемой СВО, прости господи. Юрий бросалась информация о том, что осень, соответственно, не позволит российским оккупантам активизировать наступательные действия. Но давайте посмотрим, что происходит на реальности, на линии боевого соприкосновения. Осенняя распутица не помешала оккупантам изменить тактику боевых действий. Это то, о чем я говорил выше. Это применение тяжелой бронетехники на покровском направлении. То есть тезис о том, что определенная пара года может кардинально повлиять на характер боевых действий, абсолютно не отвечает действительности. По поводу зимнего э, периода. Опять-таки, давайте вспомним даже недавнюю историю. Э, речь идет о, э, соответственно, операции российских оккупационных войск под Дебальцево. Это еще времена антитеррористической операции. Э, оккупанты перешли в наступление в Безаки, слушай, поставьте... Базак... is in Генштаб Вооруженных сил Украины подтвердил новые удары по российским военным целям на временно оккупированной территории Украины. Накануне во временно оккупированном Крыму, например, была поражена радиолокационная станция. Также в Олежках Херсонской области был поврежден пункт управления БПЛА, а также склад боеприпасов в Макеевке Донецкой области. Также в Генштабе ВСУ уточнили результаты атаки по нефтяному терминалу в Феодосии в ночь на 13 октября. Там, напомню, удалось повредить 16 резервуаров с горючим, которые уцелели после предыдущей атаки. На территории предприятия был зафиксирован масштабный пожар. Как оцениваете подобные удары и как, скажем, стратегически помогает ситуация на фронте украинской стороне вот подобные такие результативные операции? Это то, что в классификации НАТО называется тактика жабячих прыжков. То есть это фактически первый этап подготовки военной операции по деоккупации Крыма. Речь идет о том, что силы обороны Украины берут под огневой контроль основные локации противника и, соответственно, места накопления БК, полевые аэродромы, стационарные аэродромы, ну и, соответственно, нефть и базы. То есть фактически лишают оккупанта возможности обеспечения горюч-смачными материалами причем удары по феодосийскому НПЗ и, соответственно, наливному порту совпадают с активизацией боевых действий оккупантов на Запорожском и попытками активизации боевых действий на Херсонском направлении. Соответственно, силы обороны Украины и Украинское разведсообщество Сообщество сил специальных операций Главного управления разведки Министерства обороны проводят упреждающие действия с целью недопущения подобной активизации оккупантов. Объясняю, без, соответственно, горючих смазочных материалов ни один танк, ни одна машина не сможет выйти, соответственно, на линию боевого соприкосновения. Поэтому это колоссальнейший удар по возможностям логистики оккупационной армии, как непосредственно в Крыму, так и, соответственно, на линии боевого соприкосновения в Запорожской и Херсонских областях. Дмитрий, спасибо вам большое за разговор. Благодарим за то, что присоединились к нашему эфиру. Всегда вам рады. Дмитрий Снегирев, военно-политический аналитик, был с нами на прямой связи. Фридом теперь в WhatsApp. Узнавайте всю правду о войне России против Украины и самые оперативные новости первыми в нашем канале. Фридом только то, что действительно важно знать. Подписывайтесь. Ссылка в описании.